Предлагаю немножко поговорить о международной политике. Для начала о ситуации на Украине. Польский премьер сообщил, что НАТО приняло решение о формировании международного контингента для наведения порядка на Украине. Очень много рассуждений на тему, будет ли или не будет прямое столкновение России и НАТО. Под эти разговоры наносятся прямые удары по Запорожской атомной электростанции, крупнейшей в Европе. То есть, кто-то специально расшатывает всю эту ситуацию. Ваша оценка. Что происходит? Украина – это большой костер. А наши английские друзья периодически подливают бензинчика. И пойдет радиоактивное облако на восток или на запад, для англичан, в принципе, безразлично. Более того, если не удастся Запорожская атомная электростанция, подорвут какую-нибудь Хмельницкую атомную электростанцию, потому что нужно разжечь новый виток ненависти к России. Что там будет с немцами, англичанам фиолетово, даже если у немецких детей будет вторая голова, англичане от этого только порадуются, насколько, я имею в виду политический класс Англии. Там ненависть сохраняется. И на самом деле терпимость, которую мы проявляем к режиму Украины, мы не можем называть вещи своими именами, она абсолютно контрпродуктивна. В конце концов, понимаете, хуситы взбивают американские беспилотники, разведывательные беспилотники. А Российская Федерация их не сбивает. Эти беспилотники уже проводят разведку мест резиденции президента, как я понимаю, там, по некоторым сообщениям в Телеграм-канале. А российская авиация их вытесняет. Простите, пожалуйста, а почему хуситы могут сбивать американские беспилотники, а Российская Федерация не может? Что, у хуситов больше государственного суверенитета у несуществующего государства, напомню. У несуществующего непризнанного государства хуситов больше государственного суверенитета, чем у Российской Федерации? Интересная ситуация. А над Украиной висят западные спутники. А почему эти западные спутники висят? Почему они не сбиты? Почему они не сбиты? Говорили, что есть такая техническая возможность перед началом конфликта. У нас есть. Если у нас нет такой технической возможности, простите, за 2 года можно было ее создать. Развернуть на орбите большую сетку-рабицу и собрать нахрен все спутники, которые там крутятся. В авоську собрать. Я утрирую. Технические средства наверняка найдутся, если этим заняться, если была бы цель. Понимаете, ломать не строить. Это сделать что-нибудь сложное, это сложно. А сломать что-нибудь сложное, это, в общем, занятие попроще. Почему? Если западные спутники, и коммерческие в том числе, принадлежащие странам, которые ввели против нас санкции, и украли у нас деньги. Почему мы позволяем им там болтаться? Ребята, можно даже сказать, хорошо, ребята, мы идем вам навстречу. Мы ликвидировали 58 ваших спутников. Или 158. Тем самым мы нанесли вам какой ущерб? $500 миллиарда. Ребята, даже $2 миллиарда. Хорошо. Вычтите из тех денег, которые вы у нас заморозили. Которые, скорее всего, у нас и так уже невозвратные. Вы так у нас укрылись. Вычтите. В чем проблема? Еще запустите спутники. Мы их еще ликвидируем. Заодно решим неразрешимую проблему двусторонних отношений. Понятно. То есть, в принципе, вы считаете, что не хватает политической воли? Так получается? Вы знаете, политическая воля – это уже со времен Бориса Николаевича такая замшелая формула, которая уже утратила смысл со времен Бориса Николаевича, даже Михаила Сергеевича. Не хватает желания спасать жизни российских военнослужащих и мирного населения России. Не хватает ощущения того, что Россия имеет какую-то ценность. Вот чего не хватает, на мой взгляд. Потому что, понимаете, да, конечно, летит
Беспилотник, он чужое имущество. Разрушать чужое имущество нехорошо. А с другой стороны, если я не разрушу, погибнут мои сограждане. Вот если это мои сограждане, тогда вопроса не существует. А если я гражданин Израиля или Англии или Америки, это не мои сограждане, хотя у меня паспорт Российской Федерации в кармане, тогда, господи, какой-то... Не буду уж уточнять, как они про нас думают. И пес с ним. Как там либералы говорили, приписывая эти слова советским офицерам, баба еще нарожает, да? Таджикский, правда, узбекский. Довольно грустная ситуация. Нет, подождите. А что мы с вами сейчас сказали того, что мы не знаем и что наши зрители не знают? Тоже верно. Мы просто констатируем, что дважды два 4. Может быть, кто-то в телеграм-каналах не успел прочитать, что, значит, американский разведчик проводил разведку резиденции президента Российской Федерации, которого около Сочи находится. Слушайте, там карта, там все нарисовано, все очень понятно. Последняя тема – это предполагаемая израильско-иранская война. Какие у вас ожидания, прогнозы? Уже эвакуируются из Израиля западные дипломаты. Иран делает все, чтобы избежать этой войны. Израиль, США и Англия, и, кстати, Франция и Турция, каждый в связи со своими интересами делает все, чтобы разжечь эту войну. А какие у них интересы? Интерес Израиля – сохранение власти Нетаньяху. Или, по крайней мере, превращение его в военного героя, которого нельзя отдать по суду. Потому что если бы не атака, которая приписывается Хамасу, хотя понятно, что планировал Запад, потому что Хамас не умеет планировать, атака 7 октября, сейчас господин Нетаньяху сидел бы в тюрьме и уже далеко не первый месяц. Я не говорю, что он виноват. Это было политическое судилище. Может быть, он был виноват, может быть, он был белый и пушистый, я не знаю. Но его политические оппоненты его бы посадили. Второе. Для англичан. Для англичан Израиль враг. Создание Израиля – это было первое действие, которое привело к краху Британской империи. Это был первый акт освобождения от британского колониализма. Пусть даже и путем ущемления, в первую очередь, арабов. Создатели израильского государства убивали англичан, а не немцев. Просто напомню маленькую деталь. Беженцев из гитлеровской Германии, которые фашисты высылали на своих кораблях в Палестину, немецкие фашисты, мы можем говорить об этом на YouTube, они высылали на своих кораблях в Палестину, отправляли обратно англичане. Да, Палестина находилась под контролем Британии, конечно. Если кто-то в Израиле это забыл, то английская элита очень хорошо помнит, что существование государства Израиль есть оскорбление, как они называют это, Великобритании. Оскорбление действием, длящееся с 47 года или 49, я не помню. Это оскорбление действием должно быть прекращено, Израиль должен быть разрушен. Это позиция английской элиты. То, что молодые менеджеры, фиктивные менеджеры, молодые технократы, которые пытаются управлять Израилем, это забыли, это их трудности. Это их трудности. Когда евреи забывают свою историю, с ними происходит то, что было в Германии. И то, что еще будет в Германии, когда она будет исламизирована. Второе. Соединенные Штаты... Надеюсь, это не будет считать пропагандой и оправданием Холокоста, мол, евреи сами виноваты. Нет, евреи не виноваты в Холокосте. Холокост был, это было чудовищно. И то, что подсчет количества жертв Холокоста трактуется как его отрицание российскими судами, не западными, хотя западными тоже, это не отменяет сам безусловный факт. Истреблялись целенаправленно коммунисты, в первую очередь, евреи, цыгане, гомосексуалисты, славяне. Как таковые. Соединенные Штаты Америки.
Соединенные Штаты Америки представляют собой в этом отношении пространство битвы разных группировок, но там очень сильна усталость от Израиля. И то, что Байден фактически не поддерживает Израиль, это демократическая партия. Она выражает интересы лондонского Сити в Англии. Не только его, но это их представитель, их лоббист. И это позиция Англии. А республиканцы категорически за Израиль. Республиканцы в этом, Трамп, по крайней мере, в этом отношении стоит на позициях сионизма. А за что ему респект и уважуха, потому что любой патриот своей родины заслуживает уважения. И сионисты в этом отношении заслуживают уважения. Они патриоты государства Израиль. Но даже когда Трамп, если Трамп придет к власти, скажем, не Кеннеди придет к власти, то у него будет еще несколько месяцев на урок период, и им просто не до этого. Им физически не до этого. При этом они, поддерживая Израиль, они люто ненавидят Иран. И в этом отношении являются заложниками Нетаньяху и компании, которые, разжигая ненависть к Ирану, решают свои местечковые проблемы. Турция, просто конкурируя с Ираном на лидер в исламском мире, на пространстве Ближнего и Среднего Востока, Турция просто говорит: ребята, давайте мы чем-нибудь иранцев отвлечем, чтобы они, значит, уступили нам лидерство. При этом нужно понимать, что азербайджанцев в Иране живет больше, чем в Азербайджане. И в этом отношении Иран является многонациональным государством. Там еще белуджи много, если кто забыл. Там много других интересных народов. Даже курды там есть. Соответственно, идея взорвать Иран изнутри, как многонациональное государство, это идея фикс Ми-6. Идея фикс лондонского Сити. И они это тоже к этому стремятся и будут стремиться использовать израильско-иранскую войну для уничтожения не только Израиля, но и для уничтожения Ирана. Потому что Британии нужно восстанавливать британскую империю, кроме Ближнего и Среднего Востока, для этого, в общем, места больше нет. Поэтому они будут заниматься этим. Ну, а Франция до сих пор помнит, что когда-то Сирия была под ее протекторатом, и то, что в Сирии сильны проиранские настроения и сильны шиитские структуры, и действуют иранские прокси, они воспринимают это как покушение на свою территориальную целостность. Ослабить Иран и снова забрать Сирию. Снова войти куда-нибудь. А кто-то пытается помочь Ирану в этом раскладе? Китай, там, не знаю, Пакистан, там кто-то еще. Китай пытается помочь. Пакистан не самостоятельный. Пакистан с Ираном, в общем-то, конкурирует за транзит. Пост Гвадар пакистанский, по-моему, он считается антииранским проектом, хотя и китайским проектом. Вот. Так что, у Китая свои трудности. Мы тоже пытаемся помочь Ирану, что, в общем-то, меня скорее пугает, учитывая эффективность нашей, прости господи, внешней политики. Если начнется реальное какое-то столкновение, что там? Цена на нефть взлетит? Что будет происходить? Цена нефть взлетит. При этом произойдет сегментация мировых рынков нефти. Она уже произошла, но она будет более выражена. Понимаете, Иран не может, если даже допустить существование у Ирана атомного оружия, а у него его нет, он не может нанести серьезный удар по территории Израиля, потому что там находятся исламские святыни. А по той же причине, по которой православный не может сжечь икону, мусульманин не может разорвать Коран и так далее. Это иранские религиозные святыни. Мусульманские религиозные святыни, и поэтому иранские в том числе. Поэтому вся истерика Израиля по поводу того, что Иран по нам ударит, это ложь. Он может ударить по Тель-Авиву, но он не может ударить по Иерусалиму. И он не может ударить по Тель-Авиву или Хайфе чем-то, что может навредить Иерусалиму. Поэтому вопрос уже снят. Он не существует никогда, но израильтяне на это реагируют точно так же, как на обсуждение роли еврейских капиталов в приходе Гитлера к власти и функционировании Гитлера к власти. Сейчас нет, мы богоизбранный народ, поэтому мы не можем делать ничего плохого. Вот. И мы не можем лгать, потому что в Торе написано. Потому что в Торе написано.
Вот. И в Ветхом Завете написано. При этом, когда начинаешь им цитировать то, что написано в Торе, они тоже очень сильно обижаются. И особенно в Талмуде. Но дело не в этом. Дело в том, что с точки зрения трансформации человечества украинского конфликта недостаточно. Его недостаточно. Нужно повысить градус. Поэтому, с одной стороны, пытаются устроить новый Чернобыль на Украине. С другой стороны, усиливают террористическую деятельность против Российской Федерации. И я напоминаю, что Крокус Сити Холл нам показал, что объекты, общественные здания, контролируемые этническими группами, контролируемые представителями диаспор, они находятся за рамками здравого смысла, могут находиться вне рамок здравого смысла. Потому что когда министр по делам чрезвычайных ситуаций рассказывает, что не сработавшая система пожаротушения сработала штатно, и что здание, которое должно быть из негорючих материалов по российским нормативам, горело как свечка, это нормально, вот, это означает, что если здание управляется или построено представителями диаспор, то никаких правил в его рамках может не существовать. Может существовать, а может и не существовать. Поэтому думайте, куда вы ходите. Куда вы ходите, извините. Особенно до 10 мая. Особенно до 10 мая. Особенно до 10 мая. Вот когда говорят... слава богу, вот Рамадан прошел. Я, честно говоря, очень опасался, что именно на Рамадан для разжигания отношений межнациональных устроят какую-то диверсию на этот раз против мусульман. Якобы это сделают какие-нибудь ультраправые россияне. Нет, ультраправые расисты, как это потом назовут. Вроде не существует. В этом отношении я вполне солидарен с его преосвященством патриархом, извините, с его святейшеством патриархом Кириллом, извините, я путаюсь иногда в терминах, который сказал, что русского национализма не существует. Могу привести пример из жизни. Общаюсь я с людьми, которые искренне считают себя русскими националистами, за это даже и сидели. Говорят, слушай, подожди, вот ты же не националист. Я говорю, нет, я интернационалист. А почему твоя позиция в отношении национального вопроса более жесткая, чем у нас? Хотя мы националисты, и мы за это сидели. Я говорю, ребят, вот такие у нас в стране националисты. У меня как раз с Дмитрием Демушкиным сейчас будет интервью. Возможно, это был он. Это не про него, но тем не менее. Вопросы, наверное, исчерпаны на сегодня. Благодарю вас, друзья. Подписывайтесь на канал Делягин Спешл. Подписывайтесь на канал Не Делягин. Соответственно, в Телеграме, на Ютубе. Михаил Геннадьевич, спасибо вам. Спасибо вам, Павел. Счастливо, всего доброго, всего самого хорошего. Удачи.